Римлянам 12 глава, 2 стих. Римлянам 12 глава, 2 стих. Я хочу сказать, что сейчас в Киеве идет конференция, которую организовал пастор Сидней. И это идет в Королево. Если это будет еще завтра, я там буду проповедовать завтра в 10 утра. Дух Святой показывает мне, что Он продолжает делать работу в зале. Чтобы у вас не было избавитель в зале. Просто откройте ваше сердце. И просто верою принимайте. У кого-то с правой стороны желудка, ниже груди, что-то беспокоит. У кого-то людей еще, которые ноги беспокоят. Просто принимайте верою. Исцеление во имя Иисуса. Римлянам 12 глава 2 стих. Я проповедую сегодня на теме «Нет преобразования без обновления». Нет преобразования без обновления. Мы все желаем преобразования. Правда? Преобразование – это крутое изменение в нашей жизни. Это улучшение в нашей жизни. Это изменение в нашей жизни. Это коренные изменения в жизни. Мы все это желаем. Если бы мы этого не желали, мы бы не простирались бы вперед в жизни. Мы бы не работали. Мы бы не стремились к чему-то хорошему в жизни. Мы все хотим изменения. Мы все желаем изменения к лучшему. Преобразование. Коренные преобразования. В нашей семье, в наших браках, в наших работах и так далее. И поэтому об этом я еще проповедовал сегодня. Но название такой проповеди. Нет преобразования без обновления. Римлянам 12, 2 стих. И не сообразуйтесь с веком этим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная. Очень известное местописание, не правда ли? Очень знакомое местописание. Не преобразуйтесь веком этим, с миром этим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная. Заметьте себе два слова, о которых я проповедую. Не сообразуйтесь с веком этим, то есть не дружите с миром или системой мира, но преобразуйтесь. Бог желает, чтобы мы преобразовались тоже. Образовались. Бог желает нам преобразования. Но Он говорит, что это мы должны это делать. Преобразуйтесь. Каким-то способом Он дает нам. Какой же способ тут преобразовать себя? Но преобразуйтесь. Преобразование. Вы хотите, чтобы ваша жизнь преобразовалась, изменилась к лучшему? Полностью изменилась на 180 градусов. Это преобразование. Преобразуйтесь. Чем? Если я хочу преобразование в своей жизни, как я могу это достичь? Чем мне это достичь? Как? Ответ идет далее. Преобразуйтесь. Чем? Обновлением ума вашего. Обновить ум. Вот это преобразит вас. Вот о чем речь. Обновите свой ум, и это преобразит вас. Это значит, преобразование жизни зависит или идет путем ума. Ваша жизнь не изменится нынешнего, теперешнего состояния тому
состояние, к которому вы стремитесь или вы жаждете, пока вы что-то не измените в теперешнем состоянии вашего ума. Обновлением. Преобразуетесь с чем? Какое отношение? Я хочу, чтобы моя семья преобразовалась. Я хочу, чтобы мой бизнес преобразовался. Но какое отношение, Боже мой, между моим бизнесом и умом-то? Это слово Божье говорит. Нет преобразования без обновления. Преобразуйтесь путем обновления вашего ума. Кто-нибудь, идите сюда. Помогите ей поняться. Или да, давайте. Я сказал, идите сюда, и вы пришли. Вы могли бы там сидеть. И я сказал, вы идите сюда, и вы хотели идти сюда и оставаться сидеть. Нет. Вы должны идти. Это действие. И Бог тут говорит, если вы хотите преобразование, это начинается с ума. Она бы никогда не пришла, если бы она не понимала, что я говорю. Все начинается отсюда. Преобразование не происходит без обновления. Вы занимаетесь бизнесом, по-моему? Да. Допустим, вы зарабатываете $1000 в месяц сейчас. Я точно на основании вот этого слова Божьего хочу сказать, что вы не сможете зарабатывать $10 000 и через 100 лет. Вы не сможете зарабатывать $10 000 в следующем месяце, через месяц, через год. Вы не сможете, если при этом ваше знание, уровень знания вашего не улучшится, не обогатится. Если она останется на уровне сегодняшнего знания, то вы будете всегда зарабатывать только $1000 в месяц. Допустим, у вас нет проблем в семье. Но, допустим, есть. Если вы хотите, чтобы ваш муж, у вас муж? Если вы хотите, чтобы ваш муж пришел в церковь, его нет здесь, да? Нет, его здесь нет. И как раз говорила, Боже, дай покаяние моему мужу перед... Ну, как вы сказали, что давайте поговорим с Богом. Как раз. Вот как раз удачный пример, значит. Ваш муж не придет в церковь. Сколько вы уже молитесь за него? Я сама уже больше 5 лет в Боге. Он сначала пришел, потом отошел уже больше 3 лет. Значит, уже больше 5 лет вы молитесь за него, да? Я хочу вам кое-что сказать, который шокирует вас. Который может шокировать вас. Вы не сможете привести его к Богу, и он не придет, если вы будете продолжать делать то, что вы сделали за эти 5 лет. Только. Вы хотите преобразование в семье, чтобы муж пришел. Слушайте внимательно. Нет преобразования без обновления. Вот это ума. Ум есть центр контроля твоей жизни. Бог не сможет говорить тебе через Библию без своего ума. Ты должен понять, разварить, анализировать через ум. Даже если Бог проговорит в твой дух, ты не поймешь все равно без своего ума. И, слушайте меня внимательно. Почему Бог говорит, что преобразуйтесь обновлением ума вашего? Суть в том, что если вы то, что мы с вами делали до сегодняшнего дня, способна бы, если бы она способна на большего, мы бы уже достигли этого большего раньше. Но если то, что мы делали до сегодня, помогло нам достичь только вот этот сегодняшний уровень, значит, чтобы достичь большего уровня, нам надо пополнить, нам надо что-то новое знать. Нам надо вывести какое-то, нам надо делать откровение для себя, нам надо делать открытие для себя, нам надо что-то новое себе открыть.
обновить ту старую информацию, получить побольше информации, и только на основании больше информации, новое, которое мы еще не делали, то, что мы еще не знали, когда мы познаем новое, когда мы получаем откровение новое, это новое познание есть то, что поднимает нас на следующую степень. В любой сфере жизни. И благодаря обновлению ума, познанием, потому что если вы там посмотрите, написано, что но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познать, как только что больше информация приходит. Обновление приходит ума через слово. Это приводит к одному познанию. Вы что-то новое должны познать, чтобы пережить на себе преобразование. Вы должны сделать себе открытие. Вы должны что-то выяснить. Вот почему то, что говорил один парень здесь свидетельствовал. И говорит, друзья, он говорит, братья и сестры, если вы еще не покупаете видеокассеты до сих пор, он говорит, я вам советую начинать покупать. Почему? Он сделал откровение для себя. Он говорит, мои друзья, каются через видеокассеты. Он говорит, они не просто каются, они исцеляются через видеокассеты. И он говорит нам, я советую вам, покупайте видеокассеты. Если у вас есть видео, или если магнитофон, если ваши друзья есть видеомагнитофон. Почему он это говорит? Он познал что-то. И благодаря тому, то, что он познал, он получил какой-то результат, который он не получил раньше, до того, как он этого познал. Преобразование произошло с его друзьями. Благодаря обновлению, которое он получил через познание. Чтобы вам познать, обновление ума, к чему это дает, приводит, чтобы вам познать что-то новое. Алло, жизнь это поиск познания новых вещей. Кто-нибудь слышал меня? Жизнь это поиск новых откровений, новых познаний, новых вещей. Как только что ты перестаешь обновлять свой ум и получать новые информации, обрабатывать новые откровения Божьи, ты перестаешь идти вперед. Твой прогресс останавливается. Обновление должно идти у всех нас все время. Ничего, что я вас использовал? Жизнь во Христе Иисусе. Почему мы пришли к Богу? Не просто, чтобы прийти на небо. Мы уже спасены, слава Богу. Наши имена уже записаны в книге жизни. Если мы не отойдем, его не вытерят никогда. Мы будем всегда спасены. Если мы не отойдем, вы знаете это. Если мы живем правильно. Но это будет на будущее спасение. Жизнь вечная будет после смерти. А до этого-то что будет? А до этого же мы живем с Богом, потому что Бог изменяет нашу жизнь. Преобразует нас. Правда ли? Самое видное и самое очевидное доказательство веры, живую веры во имя Иисуса, что Иисус жив в жизни верующего, это изменение. Правда? Это изменение. Это преобразование. Это, мы не видим небо пока. Мы еще не видели ни рай, ни ад. Но мы убеждены, что когда мы пришли к Богу, преобразование произошло в нашей жизни. Правильно? Почему это первичное преобразование произошло в нашей жизни? Очень просто. Потому что мы познали Христа. Познание. Вот это познание принесло определенное изменение, преобразование. Но этот процесс только что начался. Мы хотим получать больше изменений к лучшему. Мы хотим усовершенствоваться. Поэтому написано, что чтобы вам преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познать. В чем? То, что есть воля Божья
благая, угодная и совершенная. Это о чем речь идет? Мы все в этой жизни желаем преобразования по нескольким причинам. Во-первых, чтобы иметь Божье благости в жизни, которое вписывается в воле Божьей, которое в рамке воли Божьего. Мы желаем, чтобы нас благо окружило нас. Покой, мир, здоровье, благословение, материальное благополучие. Все желают блага. Но чтобы это благо могло прийти к вам, Бог говорит, это есть преобразование. Преобразуйтесь, но это будет только одним способом. Обновлением ума вашего. Если вы желаете блага в семье, блага в бизнесе, вы должны, я советую вам так делать. Взять конкретно, просто начинать делать поиск по Богу. Особенно в направлении того, что вы ищете и хотите. Обновление приходит через познание. А что делает познание? То есть преобразование происходит через познание, которое меняет, обновляет наш ум. Познание это обновляет наш ум. Познание это обновляет наш ум. И когда Бог мне дает новое познание в области финансов, я получаю новые откровения в области финансов, значит скоро у меня будет финансовый прорыв. Когда Бог мне дает новые откровения в области работы семьи, значит, скоро у меня будет какой-то прорыв в области семьи. И так далее, и так далее, и так далее. Это преобразование возможно только через обновление ума, который происходит через познание. Мы все хотим благое в жизни. Кроме этого, мы все хотим угодное в жизни Богу. Мы не только хотим делать свои вещи. Можно и найти жизнь или богатство в миру каким-то образом. Но мы хотим угодные вещи делать. Вещи, которые угодны Богу, угодны нам, угодны другим людям. Мы это ищем. Мы ищем, что это вещи, которые угодны. Мы хотим найти свое призвание в жизни. Мы хотим найти, куда мне годится, где я могу пригодиться в жизни. Где мое место в жизни. Мы все это хотим знать, правильно? Но это есть преобразование, то, что вы желаете. Это есть преобразование. И это преобразование произойдет только через познание. И это познание приходит, обновляет ваш ум. И вы сможете делать новый шаг. Допустим, вы хотите благое в вашем здоровье, в больной. Если вы уже достаточно, вы думаете, что вы уже достаточно знаете об исцелении, и вы еще больны, значит, вы еще недостаточно знаете то, что вы должны были знать. Значит, еще есть, что вы еще не открыли. Преобразование всегда произойдет. Пишите себе это, если вы пишете. Преобразование всегда произойдет. Если при наличии обновления ума. Преобразование произойдет. В любом случае, при наличии обновленного ума. В этом желаемом направлении. Так что, если вы желаете исцеления, допустим, и у вас его нет, если бы я был на вашем месте, вы знаете, что я бы делал? Я бы начинал слушать все кассеты об исцелении, покупать все книги об исцелении, покупать все аудиокниги об исцелении, изучать все темы об исцелении и получать откровение. Исцеление просто так не придет к вам. Особенно если вы уже что-то делали до того, вы уже молили, вы уже желали, ничего не произошло, значит, вы должны копать, получить откровение, которое обновит ваш ум. И это откровение приносит свет вам. И вы можете получить ваше чудо. То же самое, если вы желаете, чтобы ваши родственники пришли. У меня была проповедь 2 года назад, по-моему. Как молиться за своих неверующих родственников и друзей. Есть такая проповедь. Если вы не знаете, как правильно молиться, чтобы привести ваших родственников к Богу, возьмите, есть аудиокассета, есть видеокассета. Это еще в Каралова было.
Итак, преобразование возможно только при обновлении ум. Аминь. Давайте посмотрим это. Итак, умоляю вас, братья, второй стих. И не сообразуйтесь с веком этим. Конечно, это нам понятно, что мы не должны жить, как мир этот живет. Особенно сейчас, когда будет праздник, скоро Новый год. Если вы будете праздновать Новый год, как мир празднует, с этим делом, за столом, и говорит, что это же семейный праздник, это же все будут там пробовать. Ну, вы уже знаете. Почему написано, что не сообразуйтесь с веком этим? Потому что мы уже знаем, к чему ведет система мира этого. Мы уже знаем, к чему приводит мир. Мы уже знаем, что это за столом, к чему приводит. Вы войдете в очередной запой, а потом вам будет стыдно идти в церковь. В общем, закончится. Вы уже знаете, чем закончится. Но если вы уже знаете, чем заканчивается, что это заканчивается плохо, зачем вам повторять печальные истории? Кто-то мне говорит, неужели без бокала? Вообще нельзя. Полрюмки. Я говорю, с полрюмки все и начинается. С полрюмки все. Поэтому написано, не сообразуйтесь с миром, с веком этим. Мы уже знаем, что мир может прилагать. Но говорит, что мы хотим преобразования. Вот почему мы пришли к Богу. Если бы мы с вами были довольны, то, что мир предлагает, если мы с вами довольны, то, что мир предлагает, давайте будем жить, как и жили 10 лет тому назад. Давайте будем жить по-старому. Будем жить до Бога, будем жить без Бога. Но мир приводит только к одному концу, к смерти, уничтожению и погибели. Мы это знаем. Это уже не новость, ни для кого не новость. Что делает мир, к чему приводит мир. Поэтому нам не тяжело теперь убедить себя, не сообразиться с миром этим или с веком этим. Мы и не хотим. Поэтому мы и пришли к Богу. Правильно? Но это само собой, что мы уже не хотим жить, как мир живет. Это само собой, что мы уже не пьем. Это само собой, что мы уже не курим. Это само собой разумеется, что мы уже не гуляем, мы уже не изменяем жену и мужа. Мы уже не бесчинствуем. Потому что мы знаем, к чему это приводит. Приводит это все только к одному. Смерти, разрушению, огорчению и слезам, и болезням. Это никому не новость. Однако, что мы желаем в жизни? Мы желаем преобразования, чтобы получить благое. Что мы желаем в жизни? Мы желаем преобразования, которое приведет нас в угодное нашей жизни. Где мы будем полезны, где мы будем угодны Богу. Что мы желаем в жизни? Мы желаем совершенная воля Божья. Мы стремимся к совершенству. Все нормальные, мыслящие люди стремятся к совершенству. Это другое дело, что все после какое-то время сдаются. То я уже все не могу. Но сколько раз мы все принимали решение, я хочу улучшить свою жизнь, улучшить, потому что мы все стремимся к совершенству. Поэтому мы пришли к Богу, чтобы найти чтобы стремиться к совершенству, чтобы найти угодное и доброе в своей жизни. Что есть воля Божья. И Бог говорит, что это нормально. Это доступно вам. Это без проблем. Но это приходит через это преобразование, которое вы хотите. Это доброе дело. Это нормально. Я тоже хочу. Но это не произойдет без обновления вашего ума, которое приходит через познание Бога. Мы должны копаться в познании, когда мы пришли в церковь. Мы должны гнаться за познанием. Мы должны гнаться за новые откровения, за новые истины. Мы должны изучать, мы должны стать студентами Библии. Скажите кому-то, мы обязаны стать студентами Библии. Студенты Слова Божьего. Чтобы мы могли переживать постоянное преобразование. Скажите, чтобы мы могли постоянно переживать преобразование своей жизни. Ефесянам
4 глава, 23 стих. Павел пишет такое же письмо верующим ефесянам. И он говорит в Ефесе. И он говорит им то же самое. Он говорит им, вы теперь уже покаялись, слава Богу. Но ваша жизнь должна продолжать меняться. Ваша жизнь должна продолжать преобразоваться. И это будет только через познание, через обновление ума, которое приходит через познание. Допустим, миру. То есть, почему мы не хотим сообразоваться с миром Божьим? Миру ясно. Что, допустим, что вы скажете, если бы вы были в миру? Когда ставят диагноз рак, это какой приговор? Смерть. Это ясно всем, правильно? Это в миру. Поэтому мы уже знаем, что в миру. В миру, если мне поставят диагноз смерти, рака, мы с вами бы сказали все. Но в церкви мы знаем, что это еще не все. Почему? Потому что мы что-то знаем. Знаем. Однако, вы знаете, что на Украине и в Киеве, в частности, тысячи больные раком, которые не идут в церковь. Потому что они не знают. Нет у них преобразования, потому что нету чего? Обновления ума. Нету познания. Мы знаем, что это еще не все, благодаря тому, что мы знаем. Алло, но слушайте сюда. Однако, вы можете быть в церкви, знать, что Бог исцеляет людей от рака, и не дай Бог, вам поставят такой диагноз, и в итоге будете расстраиваться и не знать, что делать. Почему? Если ваше знание, хотя у вас уже обновленный ум, но если ваше знание не обогатилось настолько, чтобы получить исцеление, вы будете бегать туда. Потому что вы не знаете Бога. Вы только слушаете. Вы знаете, что это возможно. Да, может быть, это возможно с кем-то. А со мной это возможно или нет, не знаю. Может быть, произойдет чудо. Вы все ждете чуда. Зачем вам ждать чудо, когда вы сами можете преобразовать свою жизнь? Это самое лучшее чудо. Вы ждете случайных чуда. А это уже гарантированное чудо. Скажите, есть разница между случайным чудом и гарантированное чудо? Разница такой. Слушайте. Гарантированное чудо — это чудо, которое происходит. Слушайте внимательно. Это не простые истины. Гарантированное чудо — это чудо, которое происходит через того, что я познал. Я знаю, что я знаю. Гарантированное чудо. Но случайное чудо — это то, я пришел в церковь и жду. Может быть, пастор назовет мою болезнь. Или не назовет, дай Бог назовет. Случайное чудо — это я бегу от пастора к пастору. От одного к другому, от третьего к четвертому. Ищу. Хорошо? Мы можем молиться. Но нет гарантии, что вы получите. Потому что вы должны верить, что вы получите. Поэтому каждый имеет обязанность перед Богом познавать, в чем есть воля Божья, познавать, в чем есть благое воля Божья для него, познавать, где есть угодная воля Божья для него, познавать, где есть совершенная воля Божья для него, познавать. Это, и только это дает вам гарантированное преобразование всю вашу жизнь. Поэтому, когда вы слушаете проповедь, я всегда говорю, если кто слышит проповедь мою один раз, вы вообще ничего не поняли. Вы только посидели. И останется 10%. Но если это интересно вам, это истина,
Если эта истина, вы хотите, чтобы стала частью вашей жизни, поэтому существуют аудиокассеты, видеокассеты, книги, чтобы набить это все к себе. Чтобы это уже стало плотью вашей. Чтобы вы уже знаете, что все, я в этой истине утвержден как асфальт. Как асфальт утвержден. А так часто происходит в церкви, что мы все знаем. Там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть. И ничего не знаем. И когда кризис приходит, мы не утвержденные. Алло? Преобразование случайное никому не нужное. Нам нужно фундаментальное преобразование, которое происходит через обновление ума, через познание. Поэтому, если мы в миру, нам говорят, урак, мы плачем, мы рыдаем, мы в панике, потому что мы что-то не знаем. А теперь мы можем говорить, я знаю, что я знаю. Допустим, когда мы в миру, многие из нас, которые здесь, в миру, мы думали о себе. Я никогда не достигну какую-то вершину в жизни. У меня ничего серьезного в жизни. Все равно не будет ничего серьезного. Мы в миру так думали. В миру думали, может быть, не выживу как-то, но ничего не будет необычного, сверх чего. Мы так думали. Потому что мы много чего не знаем. Вот почему Библия говорит, не сообразуйтесь с миром. Мы не хотим уже сообразоваться с миром. Потому что мир ограничивал нас. Мир уничтожал нас. Мы уже не хотим. Но теперь, когда мы уже сюда пришли, нам нужно стремиться к преобразованию через обновление ума. Я теперь знаю, и все вы можете теперь сказать, что я знаю, что я состою в жизни. Почему? Потому что у меня есть будущее. И Иеремия 29:11 говорит, ибо Бог, только я знаю, какое намерение имею о вас. Намерение на благо, а не на зло, чтобы дать вам будущность и надежду. То есть Бог имеет конкретное призвание, но это может не состояться, хотя вы ходите в церковь, хотя вы сидите здесь каждый день. Это может не состояться, пока вы не будете копаться в Библии, пока вы не будете искать волю Божию, угодную для вас в этом направлении, и утвердить себя настолько сильно в вере, что я теперь знаю, кем я стану. Бог открыл мне. Я искал его, и он мне сказал. Я молился, я читал Библию, я читал книги, я слышал проповеди, и я теперь знаю, кто я такой, где я иду, куда я иду в жизни, где я буду в жизни. Я знаю, когда это будет. Я знаю, какими путями идти туда. Я знаю, потому что я открыл это себе. Я уже обновил свой ум словом и истиной Божьей. Вот как это происходит. Не просто читать Библию, а подчеркивать себя истиной. Вот почему проповеди существуют. Для обновления ума, которые должны привести к преобразованию жизни. Допустим, некоторые из нас, когда мы были в миру, люди говорили, мы думали, моя семья, вообще-то у нашей семьи ничего никогда не получилось. У нас семья такая. У нас семья такая. Мы все выходим замуж и разводимся. У нас семья такая. Все пьют после 40. У нас семья такая. На все роды проклятия. У нас семья такая. Это в миру. Но теперь мы уже знаем, что мы пришли в церковь. Что может быть по-другому. Но почему просто смутно знать, что может быть по-другому? Почему может быть? Почему может быть? Начни копаться. Если ты хочешь преобразование, очень просто. Обнови, иди за знанием, чтобы обновить свой ум. Просто иди за знанием, ищи знания, разорви все книги, глотай все кассеты. И достигни обновления ума. И посмотришь, что ты уже не будешь просто знать, что я не знаю, что будет, но когда будет, как будет. Ты уже будешь знать, что я знаю.
Я стою на основании этого слова. Написано здесь от Луки. Написано там от Иоанна. Написано там в Исаии. Написано там в Исоде. Я знаю, где мое будущее написано. Мое будущее утверждено конкретно. Я знаю, кем я буду. Я знаю, кем мои дети будут. Я знаю, что я состоюсь. Я знаю, что все будет и как будет. Я знаю, потому что вы копались и укоренились и обновили свой ум. Тогда преобразование неизбежно. Но просто приходить и заинтересоваться. Вы знаете, к чему это приводит? Без необновленный ум, быть в церкви и иметь необновленный ум, это приводит к тому, слушайте внимательно, это Ефесянам 4:23, это приводит к тому, слушайте, это приводит к тому, что вы будете себя чувствовать хорошо в церкви. Пока проповедь идет, то ура, все хорошо, потрясающе. Не так хорошо в церкви. Но вы знаете, что будет происходить после церкви? Вы ходите домой, может быть, еще 5 минут будете еще хорошее настроение, а потом опять же депрессия, опять же другие мысли лезут в голову. В церкви хорошо, дома плохо. В церкви хорошо, дома плохо. Что это такое? Вы не работаете над собой, нет обновленного ума, вы не копаете в слове, вы не глотаете слово, не просто на проповеди, а вы не живете этим, вы не одеваете себя этим, вы не нагружаете себя словом и познанием. И не будет преобразования таким образом. Или они будут, но медленнее преобразования, медленнее, годами будет идти. Вам надо копаться. Надо все кассеты переслушивать. 3 гривны, это ничего, это ерунда. Все кассеты приобрести за месяц, это 25 гривны. Все кассеты, четверг, воскресенье, это всего лишь 25 гривны. Выделите свой бюджет. И имейте приоритет. Вы инвестируете в свое будущее. Инвестируй в твое будущее. Чтобы у тебя могла быть преобразованное будущее. Ефесянам 4:20. Или как я сказал. Ефесянам 4:23. То, что я говорю, кому-то доходит. А обновиться духом ума вашего. И облечься в нового человека, созданного по Богу, праведности, святости и истины. 22. Отложить прежний образ жизни ветхого человека, изливающего и обостительных похота, а обновиться духом ума вашего. Нету преобразования без познания. Нету преобразования без обновления. Вы должны обновить свой ум. Только когда познание приходит, тогда Дух Святой помогает вам все это утвердить. Откройте к Римлянам 8:5. Римлянам 8:5. Вы нашли? К Римлянам 8:5. Ибо живущие по плоти о плотском помышляют, а живущие по духу о духовном. Видите, когда мы приходим в церковь, мы знаем, что мы спасены. Но это мы часто знаем, только когда либо мы встречаемся с верующими, или когда проблема возникает, или когда еще люди вспоминают. Но обычно мы с вами не вспоминаем, что мы верующие в метро, в трамвай или на работе. Забиваем. Когда кто-то напоминает, да, я верующий. Это значит, что у нас остался необновленный ум. Мы пришли в церковь, класс, и мы продолжаем жить предыдущим умом. И помните мой пример. Если мы пришли в церковь, если ты хочешь высшую степень подняться, тебе надо соответствующая информация, соответствующее познание для этой высшей стадии. Если она хочет, чтобы эта женщина, я ее приводил сюда, что если она хочет
зарабатывать больше завтра. Если она уже подняться из этой уровня сегодняшнего на большего, я должен обновить свой ум, чтобы это преобразование произошло. То есть мы с вами физически уже в церкви, мы еще не обновили ум. Но не физическое присутствие приносит обновление, это преобразование. Преобразование происходит только тогда, когда твой ум обновится. Вот это уже приносит преобразование. Физическое присутствие может дать какие-то чуть-чуть здесь благословение. Но если это уже полное преобразование, надо не просто физически присутствовать на служении, надо свой образ мысли, свое мышление уже перестроить в согласии, параллель с Божьим. Вы не понимаете меня? А для того, чтобы это произошло, мы должны глотать с вами информацию постоянно. Мы должны жить познанием Бога. Мы должны купаться в откровении Бога постоянно. Чтобы, допустим, если у меня раньше было мышление такое, диагноз рак значит умереть. Раковая болезнь – это смерть. Если я приду в церковь физически, и я не обновлю мой ум в церкви, что если мне поставят этот диагноз в церкви уже, хотя я уже в церкви, я знаю вроде бы, но не произойдет преобразование в моей жизни, потому что мой ум еще продолжает быть такой, как оно было 10 лет назад или 2 года назад, что рак – это смерть. То есть мой ум, я еще не обновил в этом направлении. Я еще думал, что рак – это смерть. Поэтому, хотя я в церкви, но я продолжаю думать, рак – это смерть. Это значит, что мой ум в этом направлении не изменился, не обновился. Но если бы мой ум уже обновился, если бы мне поставили диагноз рак, я бы сказал, ерунда, забудьте об этом, это не мой диагноз. Я здоров. И потому что только обновленный ум потом приводит к преобразованию, конкретное, всеобъемлемое чудо. Окей, другой пример. Если я в миру думал, что у меня никогда все равно ничего не получится. Я все равно не особо одаренный. Я все равно, никогда не был умным. Я все равно, я как все, я не лучше, я не из таких. Если я так думал в миру, что у меня никогда все равно ничего не получится особенного. Если я прихожу в церковь и ожидаю и молюсь Богу, чтобы преобразование произошло в моей жизни, к лучшему, чтобы я стал успешным, этого не произойдет, пока я не получу соответственное знание сейчас от Бога, чтобы обновить мой ум. И я пришел уже в церковь физически, но в церкви я должен уже получить необходимые информации, познание Бога, чтобы мой ум тоже, как и я, уже обновился. Если это уже произойдет, я знаю, что я все равно буду успешным. Я знаю по слову Иеремия 22 или 11 или другие места Писания. Я просто знаю. Я знаю мое призвание. У меня получится. Я знаю, кем я буду. Если мой ум уже вот так обновился, значит, когда я уже живу в церкви, хотя все могут в миру сказать, что у меня ничего не получится, то теперь преобразование это само собой. У меня будет успех 100%. Еще один пример. Если вы в миру думали, моя семья всегда такая. У нас никогда ничего нет. У нас проклятие в семье. И вы пришли в церковь. Но вы не изменили это помышление. Вы пришли уже в церковь физически. Но если вы еще не обновили это помышление, ум ваш через познание, что Бог говорит о проклятиях и о вас, о вашем роде, если вы еще не познали другую информацию, другой уровень познания, то вы придете в церковь и будете продолжать так и думать по-прежнему.
Но мы это хотим преобразование. Поэтому, когда мы приходим в церковь, мы ищем знания, ищем информацию, ищем откровение. Мы читаем все, мы копаемся, мы должны постоянно этого делать. И поэтому, когда мы информации уже все наполненное, и познание уже есть, что Бог говорит и делает, проклятие в роду родовой, то я уже знаю, что у меня этого уже нет и не будет, потому что я уже преобразование уже произошло через обновление моего ума. Никто не поднимается на высшей степени, если он не обновит свой ум вчерашний на уровне сегодняшней степени. Если вы хотите, это то же самое, что я хочу, чтобы в следующем году у нас было, сейчас у нас может быть 7 тысяч или 8 тысяч человек в церковь в Киеве. Если я хочу, чтобы у нас было 10 тысяч человек, это значит, я должен начинать как пастор уже что-то делать сейчас, который подготовит меня к этому уровню новому, который я хочу. Если мы останемся делать все, как и делали раньше, мы бы остались так. Вот почему у нас каждый октябрь школа лидеров новая. Вот почему в библейской школе постоянно. Вот почему у нас в марте будет опять, или в апреле, когда в марте будет опять другая школа специальная, кроме библейской школы, кроме Иисуса Навина, кроме вечернего отделения, кроме заочного отделения. Вот это еще. Вот почему движение постоянно. Почему мы должны спасать людей, мы должны поднимать их, мы имеем видение конкретно. Потому что мы должны, если ты не получишь обновление ума и познание соответственно той уровню того, что ты желаешь, тебе не снится. Тебе просто не снится преобразование. Ты будешь только молиться Богу, а Бог так говорит нам в слове, что делать. Не просто не одной молитвой. Одной молитвой ты далеко не поедешь. Но когда ты будешь еще и обновлять свой ум, тогда ты уже знаешь, что молитва теперь начнет действовать. И преобразование тогда уже 100% гарантированное. Это то же самое, что человек говорит, я хочу быть бизнесменом в жизни. Вот я знаю, что я буду бизнесменом. И сидит, и никогда не устраивается на работу. Вот ты и так будешь сидеть, молиться, и умрешь, пока Иисус не придет. Ты никогда никем не станешь, если ты только будешь молиться. Бог поэтому и учит нас в церкви о том, что работа это не ради денег, работа это благословение. Поэтому, когда мы меняем наш менталитет вот таким образом, что нет, я не буду работать, потому что уже большой контракт есть. Я не пойду на работу, потому что вот уже, вот престижное место. Вот я теперь уже стану действительно бизнесменом, зарабатываю. Но если я уже если я так буду, я бы остался дома и ждал, когда же будет большое предложение, когда же будет большая зарплата, когда же будет большая сделка. Но когда я знаю, что работа и быть бизнесменом, это просто служить своим талантом и даром и осуществить свое призвание. Когда я просто начну, благодаря измененному менталитету, благодаря измененному уму, просто трудиться, чтобы кому-то благословить, тогда деньги догонят меня. Нет преобразований без обновления ума. Обновление ума происходит через познание Слова Божьего. Максимально окунуться во все возможные исследования, изучения Слова. Допустим, здесь говорит нам 8 глава 5 стих. Ибо живущие по плоти о плоском помышляют. Так что о чем ты помышляешь? Проверь себе вот этот тест. Это есть проверка, тест. Если ты ловишь себя, что в основном ты о мирском мечтаешь, значит, у тебя еще нету преобразованный ум. Хотя ты сидишь здесь по четвергам и по воскресеньям. Тебе надо трудиться над умом теперь. А живущие по духу, о духовном помышляют. Вот как это выяснится.
Вот как это выясняется. Потому что необновленный ум без познания откровения Бога помышляет только о плоти, об мирском. 6 стих. Помышления плотские суд, смерть, а помышления духовные жизнь и мир. Видите как? Ум. От смерть и мир, смерть или мир зависит от твоего помышления. Ум. Помышления правильные, духовные, приносят жизнь и мир. Ну почему мы? Просто у нас нет выбора, как только познавать, без обновления ума. У нас нет выбора, как обновиться. У нас нет выбора, как глотать все слово, как можно. Нет выбора. Потому что мы хотим жизнь и мир. Это есть преобразование. Жизнь и мир. Покой. Мир. Побеждаю все своих врагов. Я имею мир. Имея откровение Божие, я имею мир. Я имею жизнь, нормальную жизнь, благодаря тому, что я знаю. Я никогда в жизни не переживаю. Ни о чем. Пистолет перед глазами, я говорю, привет. Я не переживаю ни о чем. Потому что благодаря тому, что я знаю, преобразованный мир. Преобразованный мир. Мышление. Ум. Преобразованная жизнь. Обновленный ум. Но помышление, как мы помышляли миру. Как соседи помышляют. Как работники наши думают. Как наши соседи думают. Как наши коллеги думают. Вот это помышление написано ведет только к смерти. Поэтому мы вообще не имеем права подражать или говорить, или думать, как люди в миру думают. Вообще категорически запрещено. Поэтому мы не сообразуемся вообще с ними. Потому что помышление мужское, вот это мирское помышление, одна дорога, смерти ведут. Поэтому у нас вообще это не дорога. Мы хотим жить. Мы хотим мир. Поэтому мы делаем что? Обновляем свой ум через познание Бога. Так что церковь, это не просто ходить в церковь, на служение сидеть и уходить домой. Нет, это мы ходим сюда только с одной целью, чтобы через Слово Божье обновить ум свой и начинать мышление, мыслить по-другому, чтобы изменить свое мышление, свой порядок мышления, чтобы мы начали видеть мир по-другому. Почему мы ходим сюда? Зачем проповеди? Не просто чтобы дать хорошее настроение на 5 минут. Нет, чтобы изменить мой мир полностью, целиком. Чтобы мое преображение изменилось. 7 стих. Потому что мужские помышления суд вражда против Бога, ибо закону Божию не покараются. Да и не могут. Человек, который мыслит и думает, как миру мы думали. Рак значит смерть. Я никогда не получится в жизни. Моя семья проклята. Это ведет только к жизни. И это вообще-то вражда против Бога. Напишите. Мирское помышление, это Бог не радует от этого. Бог, наоборот, против таких. Это приносит на жизнь человека противление Божие. Мужское помышление вражда Богу. Это просто, Бог просто воюет против этого. Кроме того, что Адам приводит к смерти. Мы дети Божьи, мы хотим быть вражды с Богом, мы хотим дружить с Ним. Каким образом нам это делать? Обновить свой ум через познание Его воли. Мы же не хотим смерть, мы хотим жизнь и мир. Как это нам делать? Обновить свой ум. Не просто ходить в церковь сидеть, аплодировать, потанцевать хорошо. Не, мы хотим, чтобы нам было хорошо, и когда пастора нет. И когда церкви не будет служения в церкви. Чтобы нам было хорошо и дома, когда я буду сам один. Чтобы я мог уже сам справляться с любой ситуацией. Чтобы я сам уже так утвердился, чтобы я мог гарантировать себе жизнь и гарантировать себе мир благодаря моему познанию Богу. 6 человек, выходите сюда, пожалуйста. Мужчины, да, желательно, или женщины, ну, не важно.
я хочу проанализировать что-то. Как вам обновить свой ум? О, дедушка, не надо. Пускай молодые, что вы делаете, если 80-летний мужчина уже встает? То меньше 60, у вас просто нету просто моральной нравы оставаться сидя. Так, пускай один из вас будет познание. Кто будет познание? Поднимите свою руку. Познание. Значит, самый высокий будет познание. Пускай кто-то из вас будет вера. Ты будешь вера. В красном пиджаке. Пускай кто-то из вас будет действие. Поступок. Или как это лучше? Действие, да. Пускай кто-то из вас будет обещание. Если мы делаем действие несколько раз, становится как? Привычка. Ты будешь привычка. Ты, да? Подними руку, чтобы видели тебя. Пускай кто-то из вас будет привычка, а потом у нас образ жизни, да, или как? Характер. Пускай кто-то будет характер. Ты будешь характером. Теперь пускай кто-то будет мировоззрение. Теперь все станут только наоборот. Это идет впереди. Да. Кто ты? Познание. Вера. Действие, поступок. Привычка. Характер. Мировоззрение. Что это такое? То, что приводит преобразование. Путь преобразования. Вот это обновленный ум. Сначала вы должны... Я не знаю, какая у вас проблема. Допустим, вы всегда боялись болезни, или у вас были болезни. Допустим, вы из этой категории, которые думали, рак – это значит смерть. Или вы из этой категории, которые думали, у меня в жизни все равно ничего особенного не получится. Или вы из категории, которые думали, у меня вся семья такая, все родные у нас проклята. Неважно, какие у вас были помышления, неправильные. Мы понимаем, что неправильные помышления, надо расстаться с ними, обязательно. Почему? Потому что это ведет к смерти. Потому что это вражда против Бога. Бог противится таких людей. Потому что это губит все. Губит твое здоровье, губит твое будущее, губит твою семью, губит твое счастье, губит твою радость. Поэтому, расстаться, по-любому надо будет. Поэтому, когда мы приходим к Богу, мы не хотим остаться помышлением с кем. Мы не хотим остаться с этим. Мы не хотим остаться ни с кем помышлением. Мы обречены на обновление разума, если мы хотим преобразования. Хорошо, мы уже приняли решение обновить этот разум все-таки. Что я делаю? Познание. Или кто ты? Познание. Я ищу знание. Он должен стать моим другом. Это мой самый главный друг. Вот почему я из-за него. Я слушаю кассеты по 10 раз. Из-за него я слушаю смотрю видео по 10 раз. Я читаю все книги, которые есть в церкви. Почему? Потому что я понимаю, что все помышления, которые у меня были мирское в миру, никуда не годичные. На 90% не годится. Против воли Божьей. Против это ведет просто мирское помышление ведет к смерти. Поэтому я ищу знание страшно. Я прихожу в церковь ради этого, на проповеди ради этого. Но не просто прихожу на проповеди, чтобы хорошо было, а потом прийти домой и еще ужасно. Нет, я хочу укрепиться в познании Бога. Благое, угодное, совершенное для меня от Бога. Когда я уже приобрел его, подружился с ним, это стало моим образом жизни, я постоянно ищу знания, тогда у меня, что вы думаете, возникает в природе моей, что происходит со мной? Меняюсь или нет? Что происходит прежде всего? Приходит вера. Я начну верить в том, что нет, благодаря тому, что я знаю о воле Божьей, благодаря тому, что я познал о Его Слове, нет, рак – это не смерть.
Я могу быть кем-то в жизни. Моя семья не обязательно должна быть проклята. Нет, должно быть изменение. Может быть изменение в моем роду. Проклятие может идти. Я могу стать кем-то в жизни. Я теперь верю благодаря познанию. Когда у меня вера на месте, что произойдет дальше? Я утверждаю поступками веру. Я начинаю поступать соответственно, что нет, у меня что-то получится. Нет, если я знаю, что у меня получится, я начинаю искать работу. Если я знаю, что я состою в жизни, я начинаю искать работу. Поступка. Начинаю приходить. Как тебе? Действие утверждаю. Действие. Я начинаю искать работу. Я начинаю, допустим, если я думал, что рак это смерть, я начинаю говорить, что слушай, я не только знаю, что я буду исцеленный, я уже действую. Мой род будет освобожден от проклятия. Я знаю, я разрушаю это проклятие. Я знаю и уже разрушаю это проклятие. Действие. Я стану кем-то, я уже ищу работу. Я не умру от рака, я уже молюсь об исцелении. Действие. После того, как я приобрел действие, надо стать нормально. Подружитесь, друзья. Надо. Можно даже рука об руку как-то. После того, как я приобрел действие, что происходит дальше? Действия становятся привычными. Привычкой. Я начинаю привыкать к этому, что нет, я стану кем-то в жизни. Нет, я знаю, что я стану кем-то в жизни. Я знаю, я ищу работу, от одной работы я иду к другой лучше, от одной работы я иду к другой лучше. Я получаю образование в миру, я изучаю в университете, я изучаю по заочной, я поступаю в институт, я читаю те книги мирские, я знаю, что я состою в жизни. Поэтому это уже привычка искать успех в жизни. Это уже моя привычка и стремиться к успеху. Если это я молюсь об исцелении от рака. Для меня рак это уже не смерть. Я здоровая. Я молилась за исцеление. Я стою в вере об этом. Я уже исцелена. И поэтому я действую. Я поступаю. Я исцелена. Я здорова. Я исцелена. Я живу этим. Если кто-то говорит, что моя проклятие было мое родство было проклятие, этого не будет больше. Нет, мы освобождены от этого. Я верю в этом. Я уничтожаю действиями своими и поступками всех людей, которые еще остались под проклятием. Почему? Потому что благодаря это все началось отсюда. Благодаря познанию, которое я не просто узнал где-то, но которое утвердилось во мне, которым я обновил свой ум. И это стало веру, что я убежден в этом. Это стало поступок, действие, а потом это выросло и стало образом, это самое, привычкой, и потом после этого становится характер. Я уже живу этим. Характер, если это рак, ты думаешь, что от рака умрешь, характером уже не станет. Это уже преобразование. Это рак становится здоровьем. Твоя вера, твое познание, вместо того, чтобы она стала характером, если это духовный, но если это в здоровье, это становится здравием. Познание становится для тебя здравием. А для тех, которые говорят, я никем не стану в жизни, он работает, продвигается в учебе, устроился на работу, продвигается по работе, и это становится не только характером, это становится образом жизни, что это становится нормой жизни для него, что он успешный, нормой мышления, и подтверждением для него, что я успешный человек, и я достигаю еще больше. Если это человек, который думал, что это его род, какой-то ненормальный, он уже утвержден в этом, что нет, мой род очищен. Мы все спасены, мы идем на небо. Проклятие вообще подальше отсюда. И знаешь, что никогда не будет. Значит, мы приобрели характер. Или слово стало плотью. А потом после этого, что мы приобрели? И потом мы оставляем мировоззрение. Мы приобретаем мировоззрение. Мировоззрение – это уже то, что ни дьявол, ни черта не соберет от тебя. Ты уже стал возмездание. Да. Это то, что уже стало твоим образом жизни. Все. Оно уже утвердилось. Ты уже просто знаешь, просыпаешься, я успешный человек. Я никогда не буду бедным.
никогда не стану бедным больше. Почему? Благодаря тому, что ты уже утвердился в откровении познания Божьего Слова и воли. Ты знаешь, что проклятие не только, что мы больше, мой род не проклят, а я знаю, что вообще никогда проклятие не то, что не придет больше моему роду, вообще к нам отношения вообще никогда уже не будет иметь. Ни ко мне, ни к моим родственникам, ни по родственникам по жене, ни по родственникам по мужу, ни по родственникам по детям. Ничего не будет. Мы искупленный народ. Проклятие тут не пахнет. А если ты тот, который думает, что рак, это самое, ты начинаешь говорить, какой смерть? Рак, какая смерть? Вот я исцелена от рака, я буду уничтожать всякие больные раком. Я буду уничтожать рак в каждом больном теле. Я буду исцелять других от рака и так далее. Почему? Обновился ум и пришло преобразование. Итак, 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Кто вы? Познание. Вера. Действие. Привычка. Характер. Мировоззрение. Будьте благословенны. Порой это полезно. А то я кричал, я пытался это самое довести. Но иногда Бог дает такие идеи. Итак, заканчиваем последнее местописание. То, что я читал в воскресенье, если кто был. Притчи, 2 глава. Я еще буду молиться за нас. Мы должны получить преобразование ума. Без этого прогресса нет. Без этого обновления нет. Поэтому мы должны просто обновиться. Притчи 2, с 1 по 5 стихи. Притчи Соломона, сына Давида, царя израильского. То, что я показал вам, посмотрите, как он тут сказали, как он здесь говорит об этом. Соломон мудрый человек. Я согласен с ним. Чтобы познать мудрость, 2 стих. Чтобы познать мудрость и наставление, понять изречение разума, усвоить правила благоразумения, правосудия, суда и правоты. Простим дать смышленность, юноше знание и рассудительность. Не понял. Это какую главу я читаю? Боже мой, съехал в это самое. Она тоже полезна, но нужна вообще-то 2. Давайте будем 2. 2 глава. Сын мой, если ты примешь слова мои, от чего начинается? Максим. Познание. Если ты примешь слова мои и сохранишь при себе заповеди мои. Познание. Сохранить при себе. Сохранить при себе обновленный ум. Так что ухо твое сделаешь внимательным к мудрости и наклони сердце твое к размышлению. Размышление. Чтобы она не просто где-то пришла, уходила. Чтобы осталась там. Ухо мое там постоянно. Ухо мое там постоянно. Вот почему одна кассета проповеди дороже, чем моей машины. Джип. Одна кассета дороже. Одна кассета, или одна книга, или один видео, или аудиокассета дороже, чем все, что я даю. Это ничего, это ерунда все. Духовные ценности мы должны начинать ставить наши приоритеты правильно. Это наша судьба, это то, что изменит нашу жизнь. Это от чего моя завтра зависит. Мое завтра зависит от этого. От обновления моего ума. Я хочу преобразование, не просто временное облегчение. Нет, я хочу преобразование навсегда. Я хочу познать Бога, не просто зависит от молитвы того. Нет, я хочу познать Его.
Я хочу, чтобы он жил со мной в моем доме. Я хочу, чтобы его откровения жили со мной, его сила ходила со мной, чтобы его могущество было со мною. Чтобы жизнь и мир, который познание его дает, были моими. Это неправильно никогда в жизни. Когда мы думаем, что это нормально, накраситься на 15 гривен и проходить мимо книжки, проходить мимо кассеты, мы губим свое завтра. Ты никогда не станешь кем-то завтра, то, что ты не познаешь сегодня. То, что ты есть сегодня, это результат того, что ты знал вчера. И если ты хочешь стать кем-то еще завтра, тебе надо сегодня инвестировать на то, чтобы познать что-то новое сегодня. Чтобы она могла стать платформой для тебя завтра. Вот почему мудрый Соломон, послушайте, что он говорит. Самый мудрый человек, кроме Иисуса. Он говорит, 2 стих. Так, что ухо твое сделаешь внимательным к мудрости и наклонишь сердце твое к размышлению. О чем мы размышляем? О мужском или о духовном? Это важно. 3 стих. Если будешь призывать знание и взывать к разуму, если будешь искать его, как серебра, как серебра, как деньги, как богатство, искать знание. Вот как оно, вот его важность вам. Важнее серебра. По-другому, значит, все. Конечно, по-другому. Если будешь искать его, оказывается, что искать надо. Знание. Точно как мы ищем золото или серебро. Вам так повезло, что вам ничего не надо искать. Все здесь под носом. Эти люди трудятся, порой не получают никаких зарплат, только чтобы нас кормить. Мы разговаривали на пасторском, я с кем-то поделился, и когда я говорил им, что я никогда копейку не получил от продажи книги или кассету, они говорят, правда? А почему вы не получаете? Зачем? Пускай люди подешевле покупают. Это мне не интересно, сколько стоит, сколько это не хочется понять людей, вы понимаете, в чем дело? Но даже не в этих кассетах дело. Приобретайте все, что можно только приобретать. Изучайте все. А я знаю, что проблема в том, что мы слушаем все и все забываем. Потому что мы не обновляемся. А я знаю, что если мы обновляемся, это не гордость, это факт. И Бог мой свидетель. Если кто будет жить по всем проповедям, которые я, только я проповедую здесь. Если вы будете жить по этому и обновить свой ум этим, я гарантирую вам от имени Господа, вы не просто не останетесь такими, как вы были, вы не останетесь простым человеком в этой жизни. Это я гарантирую, я знаю. Это не хвастовство, это познание, я это знаю. Это факт. Ты не просто будешь успешным, ты будешь великим человеком. Это я говорю. Если делать, если жить по этому. Даже если только то, что мы здесь, тем более у нас более 100 авторов. Проповеди. Повсюду мы продаем здесь. Давайте будем идти, давайте будем ценить знания. Будем ценить откровение. Как серебро, как золото. Если будешь искать его как серебро и отыскивать, это значит, пока не найдешь. Отыскивать как сокровище, то уразумеешь страх Господень и найдешь познание Бога. Ибо Господь даст тебе мудрость, ибо Господь дает мудрость, и из его знание и разумение. Он сохраняет для праведного спасения, он щит для ходящих непорочных, и так далее, и так далее. Преобразование идет путем обновления. Давайте склоним наши головы. И скажите Господу, чтобы Он помог вам поставить приоритеты правильно.
Приоритеты правильно, приоритеты правильно, приоритеты правильно, приоритеты правильно, приоритеты правильными. Чтобы Он сделал приоритеты вашими правильными. Чтобы Он дал вам мудрость вкладывать в себе, вкладывать в свое завтра, вкладывать в свое будущее, вкладывать в познание, вкладывать в разумение, вкладывать в познание Бога, света, будущность, обновление ума. Чтобы не просто было хорошо в церкви, но чтобы вам было хорошо все время. Через благодаря познанию, благодаря познанию, благодаря познанию. Скажите Богу, чтобы Он помог вам планировать на приобретение разума, планировать на приобретение познания, планировать улучшаться, планировать возвещать себе свое познание. Потому что когда будет тяжело, когда ни пастора не будет вокруг, ни звонка, ни лидера никого, то, что будет зависеть от, то, что избавит вас, это будет то, что вы знаете. Что вы знаете. То, что вы знаете, это будет то, что вас избавит. Ты можешь состояться в жизни. Надо только раскрыть себе эти тайны в Библии. Ты можешь состояться в жизни. Ты можешь, каждый из нас. Надо просто раскопать себя, разыскивать знания, как золото, как серебро. Отыскивать его. Ты можешь состояться. У тебя получится все. Надо просто познать и обновить ум. И жить этим. Ты не должен умереть. Нет. Написано, что духовное помышление приводит к жизни и к миру. Поэтому попроси Бога, чтобы Он помог тебе обновить свой ум. Получить правильное помышление. Держаться на это. Не просто однажды быть высоко наверху и другой день внизу. Высоко, внизу. Нет. Чтобы быть стабильно, насыщенным. Все время насыщенным. Твоя семья может быть очистит от проклятия. Это зависит от твоего познания. Пускай Бог откроет тебя. Пускай Бог ставит твое сердце желание. Инвестировать время. Каждый день на чтение. На чтение книги новые. Каждый день хотя бы 1 час, 2 часа на то, чтобы читать что-то новое. Чтобы слушать какую-то кассету новую. Пускай Бог благословит вас деньгами. Если у вас нет денег, просите у Него. Если нет денег, в конце концов, можно просить у соседа книги, почитать или кассеты, послушать. Но надо двигаться вперед. Ничего само собой не приходит. Чтобы стать инженером, надо учиться в университете. Чтобы стать врачом, надо учиться в институте. Чтобы получить преобразованную жизнь, надо учиться в школе Бога. Библии, надо жить Библией. Надо приобретать мудрость Божию, познание Бога. Это дороже серебра. Соломон говорит, самый мудрый человек, который жил. Он говорит, отыскивать его надо как серебро. Это знание, познание Бога. Познание Бога — это жизнь и покой. Познание Бога — это мир и благополучие. Познание Бога — это радость будущего. Это уверенность и безопасность за своих детей. Это спокойная жизнь за своих детей. Это свобода от прошлого. Это здравие все время. Это жизнь без страха. Познание Бога, познание Бога, познание, откровение, личное откровение Бога. Личное откровение Бога. Личное откровение от Бога. Это то, что даст нам жизнь здесь на земле и даст нам жизнь вечную еще. Нет преобразования без обновления. Аминь.